ёк-макарёк, ну так, ну кто мне там стучит, да ёк-макарёк. Ну ёк-макарёк, ну кто мне там стучит в такое время? А, это ты. Эх, это ты, Меркурий, заходи, окей. Слушай, я только что брал пакеты. Никто не трогал мои пакеты. Я даже не слышишь, я даже не брал твои пакеты. Ну зачем мне твои пакеты? Иди уже. Давай, мы тут спим. Да, ну ёк-макарёк. Макароны. Да, все, давай, иди уже. Да хорошо, иду. Эх, ну давай еще раз соснем. Да ёк коклетный. Да ёк-макарёк, ну кто мне там опять на этот раз? Что, земля? А ну какого черта? Никакого. А ну отойди, отойди. Кати! Катись отсюда! Нет, не. Да. Да. Тупой малявка, идиотский! Иди катись отсюда, ты мне задолбал! Это детский контент. Иди сразу слова не матерёшь, иди, катись отсюда, это как? Ну все, будем на украинском говорить. Будем учить украинский язык. Yes. Давай учить. Если не будем, то что? Это как? Ну сейчас увидишь. И... Ай! Ну наконец-то. Мы сейчас наконец-то ляжем спать. И... Пошел! Давай, ешь. И... Ай, не надо, нет, не хочу. Давай, дай. Ай. Да, кого-то там бьют, наверное. Ну ладно. Что такое? Не надо, там происходит? Я откуда-то знаю. Ну, ну, не знаю, что там происходит у них. Ну ладно, давай ты. Все, фанта выйти, балки собаки. Ну, это в окно. Понятно, что это огромное. Ой, это что такое? Не понял, это Венера, это ты? Это ты? Меня избили? Да дома не сидели, спали. Я сейчас хотел постучаться и письмо прислать. А они начали биться, битами, пистолетами ее. Ёшкин кот. Блицкий 525 начали биться. Плюс они меня кидали фанту, там всякую там жижу, там ну всякие там... даже... Кинули мой нелюбимый оливки, у меня какие-то банки железные. Прикольно, банки железные. И еще они меня, и они плюс меня назвали лохом. Пин. О, все прошло. Ой. Что это такое? Да это не все внимание. Сейчас мы это убьем. Да что за текст? Не обращай внимания. Просто что вы такие обращительные? Лучший. А что ты делаешь? Кто же?